Алексей Сергеевич, я хочу поблагодарить от имени педагогического коллектива училища вас за ту помощь, которую вы нам оказываете, включая и прохождение практики, и трудоустройство, и иногда материальную помощь. Я надеюсь, что наши отношения и дальше будут улучшаться. Вот. А сегодня хотелось бы, чтобы наши молодые перспективные студенты взяли у вас интервью, если можно. С удовольствием, спасибо. Ваши ребята действительно оказывают нам довольно-таки помощь, когда мы прибегаем к этой помощи. С удовольствием, конечно, встречу на все ваши вопросы. Алексей Сергеевич, мы от всего училища благодарим вас за сотрудничество и помощь в изучении новых технологий. Наша сегодняшняя встреча посвящается новому типу этого сотрудничества с вашим ведущим предприятием Баланс-клуб. Мы хотим вам задать несколько вопросов, которые сегодня нужно решить. Итак, вопрос первый. Какое будущее в полиграфии вы себе представляете в нашем городе Днепропетровске в связи с экономическим переворотом в Украине? Ну, я бы не сказал, что это экономический переворот, немножко фразируйте. Это я бы назвал эволюционным изменением, вот, которое рано или поздно все равно случилось. А, любой кризис имеет как положительные, так и отрицательные стороны. А, одной из положительных сторон это является, скажем так, вычищение отрасли, от слабых, низкоквалифицированных и малотехнологичных предприятий. Вот. Те предприятия, которые были более организованы, более слажены, более подкованы как оборудованием, так и профессиональным персоналом, они, конечно, останутся на плаву. Вот. Рынок немножко видоизменится, рынок больше перейдет в сервис интернет-технологий. Некоторые процессы в типографиях приобретут более совершенные, скажем так, черты и технологии ведения бизнеса да, пройдет кризис, вот и полиграфия все равно останется, вот и будет процветать. Какие личные качества характера вы считаете необходимо формировать нам, студентам, чтобы устроить удачную карьеру? Вы, современная молодежь, вас также самое ждет новое будущее, в котором вы должны обладать некоторыми обязательными чертами своего характера, под которые вам просто необходимо. То есть это целеустремленность. Молодежи необходимо четко понимать, что она хочет в этом мире, потому что от этого будет на 100% зависеть ваше будущее. Вы должны понимать, что только работа над собой, над теми знаниями, которые вы приобретаете, позволит вам в будущем сделать карьеру и проявить себя как личности. Другого пути у современной молодежи я не вижу. Можно обратиться к выпускникам школы? Что бы вы им посоветовали? Учиться в технических училищах или же все-таки поступать в ВУЗ? Ну, смотрите, здесь все очень просто. Опять же, отталкиваемся от личных целей каждого выпускника. Что он хочет в жизни? Если он хочет быть инженером, врачом, юристом, безусловно, его будущее – это вузы. Но, по крайней мере, в ближайшее время, тем более, как минимум ваше поколение, такие функции, такие люди, как рабочие, они не исчезнут никуда, то есть мы от них не избавимся. То есть человек, который имеет узкую какую-то специальность рабочую, безусловно, будет востребован на рынке. Да, немножко видоизменится картина этих отраслей, то есть специальности, где можно применить этих людей, но тем не менее они будут существовать. Такие, например, как там, сфера услуг, полиграфия. Безусловно, специалисты, то есть рабочего профиля будут нужны. Я думаю, полиграфические училища в этом смогут ребятам абсолютно помочь. Спасибо. Нам было очень приятно познакомиться и встретиться с Вами. Мы уверены, что Ваши советы мы ждем. Пожалуйста, обращайтесь.